Здравствуйте, уважаемые слушатели. Меня зовут Роман Бестужев-Уланский. Я потомственный охотник и специалист по биомедицине. Сегодня по многочисленным просьбам мы решили рассказать вам о применении уникального медвежьего жира, который традиционно используется как в традиционной, так и в нетрадиционной медицине. Издревле этот жир на Руси называли язвенник, поскольку он очень эффективно применялся при лечении практически всех заболеваний ЖКТ, желудочно-кишечного тракта, отлично справлялся с болезнями буквально за несколько дней, зарубцовывалась язва желудка, 12-перстной кишки, различного рода боли, такие как панкреатиты, гастриты, энтероколиты и так далее. Также неизменную славу данный жир, и медвежий, и барсучий, и сурчинный жир завоевал при лечении практически всех легочных заболеваний, таких как бронхиты, бронхиты с астматическим компонентом, воспаление легких, особенно туберкулезы. Вот. Также саркоидозы легких и эмфиземы легких, различного рода легочные патологии. Вот. Причем в достаточно короткий срок, применение его эффективно, его могут применять как маленькие дети, более мелкие дозировки там используются, так и, в общем-то, люди всех возрастов и поколений. То есть молодежь, дети, подростки, старики, люди среднего возраста. Как таковых противопоказаний у него нету. Очень неплохие результаты он показал при лечении суставных заболеваний, артриты, ревматизмы, подагра, радикулиты, различного рода шейные прострелы, когда человека там продуло. Неплохо справляется с кожными заболеваниями, такими как сухая и мокнущая экзема, дерматиты, различного рода язвочки, долго не заживающие. Также хорошие результаты при лечении кожных заболеваний, таких как угревая сыпь, прыщи. Женщины очень часто его используют в профилактических целях при лечении и профилактике омоложения кожи, ожоги, обморожения, различного рода килоидные рубцы послеоперационные, это в основном касаемо быстрое заживление после пластических операций, если кто применял. Вот, быстро способствует заживлению, регенерации тканей на лице, на теле, практически, можно сказать, тут ограничений нету. Ну и немного применяется он при выпадении волос, тоже показал свою достаточно высокую эффективность. Вот, что называется, минимум затрат, максимум эффективности. Средство абсолютно всем доступное и по цене, а по эффекту мало с чем можно сравнить. Эффект колоссальный. Вот. Особенно эффективно применяется он круглый год, а в период в холодное время года, в осенне-зимний период, его актуальность вообще повышается в разы, поскольку возрастает риск хронических легочных заболеваний, простудных заболеваний, и так далее. То есть такая вещь совершенно необходима в доме, особенно там, где есть маленькие дети, да и в принципе желательно его всегда иметь под рукой, обычно он хранится в холодильнике и по мере надобности применяется в небольших количествах. Вот. В следующем выпуске мы расскажем, в чем отличие барсучьего, медвежьего и сурчинного жиров. На сегодня спасибо за внимание. Следите за нашими выпусками, они постоянно обновляются ежедневно.